Фитопрепарат камин-чан из куркумы, повышающий работоспособность кишечника и благотворно влияющий на работу желудочно-кишечного тракта. Эти капсулы применяют при язвенной болезни желудка, при изжогах, для того, чтобы снизить чувство переполненности и дискомфорта в желудочно-кишечном тракте. Капсулы принимают при различных проблемах по 2-3 штучки 3 раза в день после еды. Мы получаем капсулы от 2 производителей, соответственно, упаковочка может быть такая, может быть такая. В каждой баночке содержится по 100 капсул. Капсулы выглядят вот таким образом. Каждая баночка защищена пленочной упаковкой дополнительной и также имеет мембрану защитную, когда открываете крышечку. Такой препарат вы всегда сможете приобрести на площадке нашего интернет-магазина «Аптека Тай».